Селям алейкум, здравствуйте! В эфире телеканала «Милет» программа «Бызыма Кымыс. Наше право» и я ее ведущая Оксана Лобода. Сегодня мы будем говорить о дооформлении прав на земельные участки, какие решения местных органов самоуправления о выделении участков действительны и требуется ли их подтверждать, а также узнаем, что дает крымчанам принятие закона о порядке предоставления земельных участков садоводческим товариществам. На вопросы будет отвечать председатель комитета по имущественным и земельным отношениям Государственного совета Республики Крым Евгения Добрыня. Евгения Александровна, добрый вечер. Добрый вечер. Евгения Александровна, Госсоветом Республики Крым в первом чтении был принят закон о порядке предоставления земельных участков садоводческим товариществам. Что изменится после вступления в силу этого закона для собственников таких участков? Что это даст? На самом деле этот проект закона – это наша, скажем, такая особенность Крыма, которую нам позволили и согласовали на федеральном уровне принять. При принятии этого закона те цели, которые мы перед собой ставим, это все-таки урегулировать все проблемные моменты садоводов, дачников и огородников. Касается это прежде всего тех, кто вовремя не перерегистрировался, а по нашей статистике более 2/3 садовых товариществ либо дачных некоммерческих организаций в свое время не воспользовалась тем временем, которое было выделено для всех юридических лиц, которые должны были пройти по процедуре перерегистрации в налоговом органе. И несмотря на то, что еще были продлены эти сроки до марта месяца 2015 года, к большому сожалению, ну, видимо, по незнанию, либо еще по каким-то причинам, очень многие эту процедуру не провели. Они могли зарегистрироваться даже до этого момента, скажем так, в эти же сроки, ну, как новое юрлицо, не пройдя эту процедуру. В связи с чем, получается, не прослеживается правопреемство тех старых документов, которые были в наличии у старых СТ, еще я имею в виду при Украине, в ту украинскую действительность, с теми СТ, которые созданы сейчас в Российской Федерации. И как следствие этого всего, соответственно, данные, давайте укрупненно я буду всех назвать СТ, да, чтобы мы понимали, о чем идет речь, садоводческие товарищества, значит, в результате чего они не могут привести свои документы в соответствие, и как следствие каждый отдельный садовод или член этого товарищества не может дойти до того заветного момента, как то именно получить в собственность свой земельный участок. И вот в данной части мы проводили очень большое количество совещаний, мы создали в контексте этого рабочую группу, привлекли всевозможных специалистов смежных ведомств и министерств, и вот пришли к тому, что необходимо прописывать это в нашем субъектовом законе и использовать возможности, которые нам предоставили федеральный центр вот, в части особенностей. Второй блок вопросов, мы как бы более углубились во всю проблематику, обращаем внимание на обращения граждан, и плюс ко всему попытались тоже собрать статистику и поняли, что у большого количества садовых товариществ большая беда, к сожалению, с документами. Многие еще существуют с 80-х, 90-х годов, при этом имеют какие-то решения, ну, то есть госактов на руках они не имеют, то есть они не продолжали свою процедуру оформления земельных отношениях, и, значит, где-то какие-то решения каких-то предприятий о выделении земли тому или иному товариществу, либо там пофамильно своим работникам, где-то это какие-то решения органов местного самоуправления. Но вот в дальнейшем довести процедуру до конца, к большому сожалению, по ряду всевозможных причин они не смогли. Помимо всего прочего, есть еще такие случаи, как те же садоводческие товарищества вот в украинский период или вот даже в момент перехода, в связи с тем, что мы перешли в Российскую Федерацию, там чисто субъективный фактор, председатель взял, забрал все документы и уехал. Все, товарищество осталось в заложниках этой ситуации. Поэтому вот такой, скажем так, большой пласт проблем мы пытаемся урегулировать. Они накапливались десятилетиями. Я уверена, что этот процесс не простой, не будет все гладко, но тем не менее вот мы настроены на результат, в связи с чем вот прописан данный закон, и будет еще принят порядок Совета Министров, который будет регламентировать все по пунктам, как необходимо, какую процедуру провести, какие мероприятия должны будут проведены. И в конечном итоге, как, скажем так, финал всего этого действия, мы видим на 1 января 2019 года уже разрешение всех этих проблем. Почему именно такая дата? Потому что вот наши особенности у нас пока на данный момент могут действовать только до 1 января 2019 года. Поэтому очень хочу обратиться ко всем садоводам, дачникам, огородникам. Пожалуйста, обращайтесь к председателям своих товариществ, узнавайте, все ли нормально у вас с документами. Сейчас есть
поручение главы республики провести укрупненную инвентаризацию. По всем районам сейчас эту информацию собирают. Вот я хочу воспользоваться вашей площадкой и обратиться, особенно Симферопольский район сейчас обозначает как проблему. Из 350 садовых товариществ 110 на контакт не идут и почему-то не предоставляют о себе информацию. Но это же проблема в силу того, что этот закон направлен на то, чтобы урегулировать уже сложившуюся ранее ситуацию. То есть нам необходима база данных, с кем работать. Те, кого не будет в данных реестрах учета, которые ведут сейчас соответствующие органы местного самоуправления соответствующих районов, с теми, к большому сожалению, не будет распространяться закон и невозможно будет вести никакой диалог. Поэтому, уважаемые крымчане, пожалуйста, мы все настроены на результаты. Вы, пожалуйста, побеспокойте, задайте вопрос своим председателям, подали ли они соответствующего образца документы о себе и всю информацию о себе. Все это делается исключительно на ваше благо, чтобы все-таки легализовать ваш статус и чтобы в конечном итоге каждый садовод или дачник мог получить свой участок земли в собственность. Евгения Александровна, скажите, пожалуйста, как отразится вот подобное оформление в целом, да, земли садового товарищества на конкретном вот члене этого садового товарищества, если он уже является собственником этой земли, то есть если у него есть государственный акт на землю, то есть придется ли ему как-то менять эти документы, то есть проводить межевания, например, там геодезические какие-то работы, ставить на кадастровый учет заодно? Вот смотрите, данное садовое товарищество в любом случае в собственности либо не в собственности земля, данный гражданин является членом садового товарищества. У них есть в общем пользовании земли общего пользования, там, дороги, они совместно участвуют в содержании, да, вот на какие-то необходимые траты самого садового товарищества, я не знаю, там благоустройство какое-то, дорога, освещение, возможно, проведение каких-то коммуникаций. Поэтому в любом случае все необходимые работы, которые необходимы для товарищества, нужно участвовать каждому члену этого товарищества, несмотря на то, в собственности у него земельный участок, либо нет. Какие последствия, ну, я не знаю, если данный гражданин захочет в данной части там как-то распорядиться своим участком, там, продать или подарить или передать, но, безусловно, ему нужно будет получить соответствующие документы уже российского образца и в дальнейшем как бы, по федеральному закону уже совершить свою сделку. То есть до этого не надо будет ему никакие действия предпринимать? Но только участвовать совместно во всех мероприятиях в том товариществе, членом которого он является. Вот очень губительная и неправильная позиция многих, которые говорят, там мне в собственности, мне уже все равно, все ваши проблемы, сами занимайтесь. Есть такие товарищества, в которых 70% уже участков в собственности, а 30% еще вот граждан, которые не успели, не смогли довести данную процедуру. Но это же общая все-таки беда, это раз. И во-вторых, в любом случае любое товарищество заинтересовано в том, чтобы меньше в дальнейшем всем вместе нести бремя там, тех же налогов. Когда граждане уже получат в собственность каждый в отдельности свой участок, то все члены товарищества в данной части будут, допустим, налог на землю платить только вот по, там, за дороги общего пользования или там еще какие-то территории, которые... То есть это одно из преимуществ тоже будет в данном случае? Ну, в данной части это ну, просто наведение порядка и, по сути, просто сама жизнь самого этого товарищества. Поэтому как-то тут, где мне выгодно, я с вами, а где невыгодно, извините, не беспокойтесь, но, наверное, не совсем правильная позиция. В части того, что необходимо какие-то геодезические работы проводить, на все товарищество в конечном итоге в любом случае нужно будет делать проект межевания. Это дорогостоящие довольно-таки работы, но если вот, скажем так, раскидать на всех членов, то это, в принципе, такая посильная ноша, скажем так. Но это все в соответствии с федеральным законодательством. В любом случае нужно привести все документы в соответствие. В своей части, возможно, где-то при украинском периоде мы сейчас столкнулись, очень много было ошибок в документах. Даже у кого на руках госакты были какие-то ошибочные координаты. И любой собственник заинтересован, чтобы была корректная информация по его собственности. Да? И если будет необходимо делать какие-то корректировки, согласовывать границы, ну, конечно, нужно всем участвовать в этом процессе. Эти уточнения ему же самому и выгодны. Конечно, они необходимы, конечно. В этом законе говорится о том, что подтверждение наличия права у того или иного товарищества на предоставление земельного участка будет рассматриваться межведомственными комиссиями.
Что в данном случае имеется в виду под подтверждением права? Ну вот смотрите, это то, о чем я говорила. Это те, кто не прошли процедуру перерегистрации. Да? Мы анализировали, проводили ряд совещаний, пытались понять, каким же образом люди могут доказать свое правопреемство. Значит, изучали практику, судебную практику, когда в суде, допустим, юридические лица, которые, сходная приблизительная история, у которых была, пытались через суд доказать свое правопреемство. К большому сожалению, все сошлись к мнению, что судебная практика Российской Федерации показывает негативные в данной части, вот, в части этих юрлиц, решения. Поэтому как бы вот... Сложно доказать, да? Сложно доказать, и не всегда суды принимают в этой части необходимые данным юридическим лицам решения. Поэтому мы пошли через комиссии, которые будут анализировать, смотреть, ознакомиться. Там в законе прописан перечень документов, это будут и уставы предыдущего, до 6 ФКЗ, до вступления Крыма в Российскую Федерацию, предыдущего АСТ, да, и устава нового АСТ, списки граждан, которые были до этого момента. Понятно, что они уже могли члены поменяться, но тем не менее вся эта история, она вся есть в тех же собраниях, да, в протоколах собраний. То есть вот эти комиссии настроены на то, чтобы проанализировать документы, какие там были документы. Те, у кого были госакты, но тоже госакты ромашка украинская и ромашка штрих российская, тоже чтобы доказать, что это юрлицо имеет право претендовать, и это действительно госакт, данный именно этому составу, то есть необходимо провести аналитическую работу. Вот в данной части мы и приняли такое решение, что комиссия, это если очень укрупненно и упрощенно вот разъяснить, то вот такой подход. Что касается вопроса завершения оформления прав на земельные участки гражданами, да, постановлением Совета Министров предусмотрен порядок до оформления только тех участков, в которых решения о выделении были приняты после 2008 года. Так? Да. Или это имеется в виду те решения, в которых были прописаны сроки, которые были даны на завершение оформления документации? Нет, в 313-м постановлении там прописан более широкий перечень решений и оснований, там и декретные решения, и еще какие-то. Но вот в данной части я понимаю, о чем вы говорите. Это решения, которые были приняты до октября месяца 2008 года. Дело в том, что еще при Украине, украинским законом вводились такие нормы, что те решения, которые были приняты до 2008 года, октября месяца, действуют ровно 2 года, и через 2 года прекращают свое действие, То есть за если 2 года они не были должен реализованы. был оформить. Абсолютно верно, абсолютно верно. Но я хочу опять же подчеркнуть тот момент, что невозможно сказать, что граждане что-то потеряли при переходе в Российскую Федерацию в силу того, что уже с 2010 года еще при Украине эти решения были уже недействительными. То есть на момент вступления Республики Крым в Российскую Федерацию в 2014 году уже 4 года они были недействительными. Поэтому тут обсуждать в этом контексте. Но хочу подчеркнуть, что мы пытались разобраться, еще как-то дополнительно все-таки искали какие-то варианты, как же можно помочь этим гражданам. Несколько раз собирали уже совещания, собирали большие комиссии, приглашали юристов Госсовета, Совета Министров, значит, профильных министерств. Ну, все, к большому сожалению, вот, сходятся в едином мнении, что невозможно их никак реанимировать, потому что они уже тогда были недействительны. Практики судебной сейчас никакой не сложилось. Ну, вот я считаю, что если граждане уверены в том, что те документы, которые у них на руках, дают им на 100% право получить земельный участок и пройти по этой процедуре, ну, пусть пользуются в данной части возможностью обращения в суд, и, возможно, как-то сформируется какая-то судебная практика, которая будет противоречить в данной части позиции основной. Но я, если честно, не вижу большой перспективы в силу того, что, ну, на самом деле, как можно говорить о том, что уже недействительно 5 лет. Ну, на мой взгляд, это не совсем правильно и справедливо. Вот постановление, да, в это, то есть учитывая то, что это было при Украине, как смотрите, бы сейчас в Российской Федерации. То есть вот просто интересует вот такой момент. Вот, к примеру, у человека есть земельный участок, да, на нем даже бывает такое, что уже выстроен дом. Вот, но человек там живет, то есть вот этот участок, дальнейшая судьба какая будет, вот если это все-таки решение первое, например, у человека есть, но оно принято вот до 2008 года. Есть у многих на руках, вот в частности у крымских татар, решение 90-х годов, там 92-й год, 93-й год, и люди до сих пор, ну это, конечно, их вина, в частности, что они не оформили, да, эту землю вот за это время, но вот они не дооформили, что дальше? Вот человек пользуется этим участком, допустим. Смотрите, тут в любом случае нужно смотреть сами документы. Возможно,
возможно, у них на руках те решения 90-х, которыми они могут воспользоваться и сейчас. Поэтому при аналитике нужно обращаться непосредственно, допустим, в Министерство имущественных и земельных отношений, если это касается республиканских земель. Специалисты посмотрят, или в Госкомрегистр, и они скажут, что да, действительно, по этому решению можно дальше идти, а поэтому нет. Это отдельный пласт решений, это не значит, что все, что было принято до 2008 года, все теперь недействительно. То есть там разные документы, разные формулировки, да, конечно. У нас вот еще есть упрощенная процедура по 38-му. Я просто сейчас его не процитирую, но прошу обратить на это внимание, там, где есть какие-то решения, которые дают посыл, что да, действительно, этому там, гражданину передается в собственность. Вот. Но первые решения, те, о которых вы говорите, вот, ну, вот я тут, к сожалению, должна задать аналогичный вопрос. Вот как, если вам еще только дали разрешение на разработку документации, то есть идите еще пока что приводите документы в порядок. Откуда гражданин уже там построил дом? Ну, то есть это получается само. Это нарушение, то есть изначально мы, получается, вроде бы как ставим в претензии власти какие-то неурегулированности в данном моменте, при этом сами нарушаем и, по сути, совершаем преступление. Но, наверное, все-таки нам нужно этот баланс выдерживать и призвать всех к порядку. Но, опять же, я повторюсь, что нужно смотреть документы. Это не значит, что все документы, что все документы до 2008 года, они теряют силу. Там абсолютно разные вариации, поэтому к специалисту нужно показывать, и они смогут проконсультировать. Если человек Что обратится, касается... например, в местный совет, да, и там смогут дать подтверждение действительности этого решения, и, допустим, готовы выделить земельный участок. Бывают, по-моему, такие случаи. Все же зависит от самого документа, я же говорю. Это разное, надо смотреть конкретные документы, по нему говорить. Следующий момент, то, что вы говорите, если те решения, которые признаны недействительными, их невозможно продлить срок действия сейчас российским. Во-первых, оно принималось украинским органом. Во-вторых, оно закончило свое действие, оно стало недействительным еще при Украине. Как можно, даже чисто юридически, вы как юрист должны понимать, как может российский орган принять какое-то решение в украинский документ, который в Украине уже был недействителен. Ну, то есть это как бы не совсем логично и возможно даже. Только в судебном порядке получается. Это что касательно вот там, где... Опять же, я же говорю, надо смотреть документы. Потому что документы были разные. Кому-то передалось, если написано, что в собственность, то варианты уже люди могут идти, завершать свою процедуру и регистрировать в Госкомрегистре. Я бы обратилась к специалистам за консультацией. То есть Государственный тут комитет... важна вот эта формулировка еще, там, допустим, на разрешение на разработку проектной документации, да, или же о передаче в собственность второй. Абсолютно верно. Я же говорю, нужно смотреть, очень сложно сказать. Вы же сами понимаете, что сама по себе сфера очень сложная. И сейчас укрупненная, если бы был один только вид документа, мы бы могли с вами однозначно говорить. Тут мы должны юристы изучать, смотреть конкретные формулировки, конкретные документы. Что будет с вот этими участками, если у человека все-таки вот нет законных оснований на его дооформление в собственность на сегодня? То есть такой участок передадут другому человеку, либо его возможно выкупить, или, может быть, взять в аренду. Есть какие-то еще варианты? Ну, смотрите, сейчас как распорядиться власть своей собственностью, все, наверное, зависит от планов непосредственно на местах. Но я могу обозначить следующую позицию. У нас сейчас прописана такая, скажем так, это необходимость, по которой до 2020 года у нас наложен мораторий на заявительный принцип. То есть непосредственно я не могу пойти там и заявить власти, что хочу выкупить вот этот вот земельный участок. Только инициатива самих властей, но в силу определенных причин мы понимаем, что нет разработанной градостроительной документации, масса дополнительных задач, поэтому как бы вот сейчас немножечко заблокированы эти процессы. Можно дождаться, когда сам орган местного самоуправления, если это местная земля муниципальная, сформирует этот земельный участок и выставит его на аукционы. Вот, наверное, нужно ждать все-таки этого. Взаимодействовать именно с местными властями. Да, взаимодействовать с местными властями. И опять же, я говорю, по заявительному принципу это будет возможно только с 1 января 2020 года. А в целом, конечно, как распорядиться, я, к сожалению, не могу сказать. Возможно, я по данным решениям, если они уже истекли в 2010 году, вполне могли быть еще при Украине приняты иные решения сверху.
Возможно, Выделение другим лицам. возможно, я не знаю, это нужно как бы проверять, смотреть. Конкретные случаи. Спасибо. Скажите, Но пожалуйста, но при российской действительности могу всех уверить, что ими еще никто никак не распоряжался. Во всяком случае, я таких случаев не слышала, чтобы уже подошли к этому процессу. что делается Государственным советом Республики Крым для того, чтобы упростить процедуру регистрации муниципальной собственности? Ряд вопросов возникает в связи с этим, да, у граждан. Абсолютно верно. Значит, сейчас Государственный совет, Совет министров выходит с инициативой по передаче в муниципальную собственность, республиканской собственности. Это общежития, жилые помещения в жилых домах. Значит, у нас этот процесс идет. Практически на каждом заседании комитета мы рассматриваем эти вопросы. И, безусловно, на каждой сессии поддерживаются, опять же, депутатами эти моменты. Но тут очень как бы, есть глобальный вопрос. И глобальная проблема в чем? В том, что даже те общежития, либо жилые дома, которые в свое время еще при Украине принадлежали, были коммунальной собственностью, они не были зарегистрированы в нужном порядке. То есть все знали, что это коммунальная собственность, а регистрации самой не было. И сейчас нет в наличии документов, возможно, какие-то технические документы существуют. И, к сожалению, вот в провал и пробел в этой части ставит власть в тупик, потому что в комитете по госрегистрации нет оснований зарегистрировать это имущество за муниципалитетами. Ну а, соответственно, после этого мы понимаем, что пойдет дальше процедура зарегистрировать за муниципалитетами, и граждане могут приступить к приватизации своего жилья в данном жилом доме. Сейчас мы рассматриваем, опять же, тоже создана рабочая группа, уже сформировали проект закона, направили в Министерство экономического развития Российской Федерации на согласование упрощенную возможность как по декларации регистрация, так и по выписке из реестра муниципального имущества. Посмотрим, насколько нас поддержит, но проблема глобальная, скажем так, очень большой ее масштаб. Будем убеждать коллег все-таки нас услышать и пойти к нам навстречу, потому что вот, действительно необходимы такие креативные и, можно сказать, радикальные решения в этой части. То есть на основании вот этой выписки сможет сам человек приватизировать свое жилье или в целом признается вот это за муниципальной собственностью, это здание? Абсолютно верно. То есть проблема еще вот на уровне, еще не до того момента, как человек уже выходит с инициативой, а в начальном этапе, когда нужно зарегистрировать за муниципалитетом. Вот здесь нет решения, здесь очень сложная процедура. Если где-то еще при Украине было зарегистрировано право, это уже как ранее учтенное, возможно, недостаточно документов, где-то какие-то документы, то ли решение сессии Верховного Совета еще Крыма о передаче, но этого недостаточно для комитета по регистрации, для регистрации права. Поэтому вот в данной части мы нашли такой выход, и я надеюсь, нас услышат, и если она будет принята, конечно, в этой части мы вот разрубим этот Гордиев узел Тогда проблем. Уже можно будет поставить и на кадастровый учет. Абсолютно верно. Зарегистрировать за муниципалитетом, поставить на кадастр. Но в любом случае сначала кадучет, потом регистрация, и потом в дальнейшем каждый гражданин свое помещение уже ставит на кадучет и выходит с инициативой по приватизации. Но это уже отдельная процедура. И будет разработана уже. Она разработана по муниципалитету. Ну, к большому счастью, это касается не всех повальных общежитий, но я просто говорю, что это действительно большой блок проблемы, очень многих граждан это касается. Помимо всего прочего, уже наш Государственный совет вышел с инициативой, и наши депутаты, которые находятся в Государственной Думе, я имею в виду крымские депутаты, уже внесли предложение в части бесплатной приватизации, продления сроков до 2019 года. Вот как раз таки хотела спросить, какие пути решения вот этого вопроса вы видите? Да, мы уже вышли на федеральный уровень с этой инициативой. Я надеюсь, что нас поддержат. Но вы же понимаете, что вот эти вот продления сроков, это же бесконечно тоже быть не может. То есть каждый раз продлевая, но не решая вот саму суть проблемы, то, о которой я сказала, мы просто оттягиваем ее во времени. Вот если нам в этой части получится урегулировать момент, то, в принципе, и поддержат на федеральном уровне возможность приватизации, то я думаю, что мы в нужные сроки все успеем. Все для этого делаем. Будем надеяться, что так оно и будет. И действительно, наши граждане, которые еще не оформили право собственности на свои комнаты в общежитиях, смогут это сделать и воспользоваться этим правом благодаря и, в частности, вашей работе. Евгения Александровна, время нашей программы подошло уже к завершению. Большое спасибо, что вы пришли к нам сегодня в студию и дали свои рекомендации, пояснения, разъяснения для наших телезрителей. Надеюсь, что мы с вами еще увидимся. Благодарю вас. Спасибо вам большое. Приглашайте, с большим удовольствием буду принимать участие.
Телезрителям напомню, мы говорили о дооформлении прав на земельные участки. Выяснили, какие решения местных органов самоуправления о выделении земли действительны и требуется ли их подтверждение. А также узнали, что дает крымчанам принятие закона о порядке предоставления земельных участков садоводческим товариществам. На вопросы отвечала председатель комитета по имущественным и земельным отношениям Государственного совета Республики Крым Евгения Добрыня. На этом все. Увидимся в понедельник в 20:00. Хорошего вам вечера.